Вас приветствует сеть печных магазинов ProCamino. Меня зовут Владислав. Сегодня у нас на обзоре печь Нарыч от белорусского производителя Metabel. Давайте оценим качество заводской упаковки и откроем ее на камеру. В первом слое у нас идет достаточно плотный гофрокартон. Вторым слоем идет пенопласт. И третьим слоем очень плотный полиэтилен. Нарыч сразу обращает на себя внимание необычным оформлением. Передние и боковые панели выполнены из черного глянцевого стекла. Отполированные до блеска, они отражают предметы и позволяют печи раствориться в интерьере. Печь имеет вытянутую форму, высота от пола до верхней части 103 см, ширина 53 см, а глубина всего лишь 37 см. Мощность печи 7 кВт. Этого хватает, чтобы отопить небольшое помещение или же использовать в качестве дополнительного источника тепла и эффектного элемента интерьера. Печь конвекционного типа. На задней стенке сверху и снизу расположены отверстия для конвекции. Боковые стенки многослойные, состоящие из 2-мм перфорированной стальной пластины и стекла. Между ними расположен пружинный элемент, который прижимает стекло к внешней металлической рамке. Холодный воздух забирается снизу по всему периметру печи, после чего нагревается от стенки топки, проходит вверх и выходит через зазоры, отверстия на задней стенке и крышки, уже горячим. По центру расположена дверь отопительного прибора, ее диагональ 79 см. В центральной части она прозрачная, через нее видно топку. По периметру она покрыта шелкографией. Патрубок диаметром 150 мм стандартно расположен в верхней части отопительного прибора. При необходимости его можно подключить через заднюю стенку. Для этого необходимо удалить заглушку, которая вырезана лазером на производстве, и поставить патрубок на заднюю стенку. Таким образом, в верхней крышке образовывается отверстие, которое можно закрыть заглушкой, идущей в комплекте. Под дверцей располагается рычаг регулировки горения. Ниже находится панель, скрывающая за собой патрубок подачи воздуха извне, диаметром 100 мм. Подключить его можно либо через отверстие в нижней части отопительного прибора, либо через заднюю стенку, удалив заглушку, вырезанную лазером. Также панель скрывает ручку открытия дверцы. Здесь же мы можем видеть запорный механизм, который реализован двумя крючками, один сверху, другой снизу. Дверца представляет из себя металлическую рамку, к которой крепится стекло при помощи 6 металлических пластин. По одной большой сверху и снизу, и по 2 небольших справа и слева. По периметру стекла и дверцы проложен термостойкий шнур для улучшения герметизации. Печь колосникового типа горения, поэтому в нижней части топки вы можете увидеть колосник и небольшой зольный ящик. Отопительный прибор имеет два типа футировки. Снизу расположен шамотный кирпич, а на стенках вермикулитовые пластины. Рычаг регулировки горения здесь один. Он отвечает за подачу воздуха на колосник. Посредством специального канала, спрятанного на задней части отопительного прибора, за конвекционным кожухом, воздух подается на вторичный дождик. Еще два канала находятся за дверцей отопительного прибора. Воздух холодный забирается снизу, прогревается и выходит через специальный козырек на стекло. Таким образом, оно максимально долго остается чистым. Печь Нарыч имеет сложную систему дымоотведения. Более подробно в разрезе вы можете с ней ознакомиться на картинке. Она состоит из 3 металлических элементов, что увеличивает теплосъем и уменьшает температуру выходных дымовых газов, что благоприятно сказывается на эксплуатации. Давайте подводить итоги. Печь имеет прямоугольную форму и интересный дизайн, реализованный стеклянными панелями на боковых и лицевой стороне. Выступающие элементы практически отсутствуют, так как рукоятка спрятана за нижней панелью. Удивляет и конструктив отопительного прибора. В первую очередь это подача воздуха на стекло, реализованная двумя каналами за топочной дверцей. Во вторую очередь это сложная система дымоудаления, которая увеличивает эффективность отопительного прибора. А ваше мнение о печи Нарыч от производителя Metabel мы ждем в комментариях. С вами была сеть розничных магазинов ProCamino. Подписывайтесь, ставьте лайки и не забывайте про колокольчики. С теплом для вас, Владислав.